И я решила записать небольшое вводное слово, особенно для тех, кто смотрит видео об истории чешской бижутерии впервые, кто просто посмотрел на заголовок и не видел всех моих предыдущих роликов на эту тему. Это видео я бы назвала продолжением всей истории, потому как чешская бижутерия переживала очень сложные времена в начале 20 века. Это войны. Ни для кого это не секрет, что именно они привели к той ситуации, которая сложилась потом. Ну и в первых видео я рассказывала, можно сказать, об общей части этой истории и о чешской стороне этой истории. А сегодня я буду рассказывать о немецкой стороне истории чешской бижутерии. Если вы не знали, что существовала и вторая сторона этой истории, то добро пожаловать. Мы начнем сегодня рассматривать ее поподробнее. Привет, друзья! Вы на канале Ирена Адлер. Сегодня будет снова историческое видео. Вы знаете, я их иногда делаю, рассказываю в них о чешской бижутерии. И я приехала в один немецкий городок, который называется Кауфбойрин. Эта часть города Кауфбойрин называется Нойгаблонц, Новый Габлонц, ну и музей Габлонцерхаус. Здесь судетские немцы начали новую жизнь и снова начали производить стекло и украшения. Сам музей называется Музей Езерских гор, и находится он в подвальном помещении этого здания. Также здесь находится библиотека, возможно, еще что-то, я точно не знаю, потому как приехала в субботу, никого здесь не было. И я даже не сразу поняла, что сам музей находится внизу, не сразу его нашла. Ну и в какой-то степени часть этого музея повторяет историю, рассказанную в Музее стекла и бижутерии в Яблонце над Нисою. По-немецки он назывался Габлонц. Немцы, живущие на территории Германии, называли депортированных немцев габлонцерами. Ну и этой терминологией я буду пользоваться и дальше. Напомню немного, что Богемия и вся Чехия была частью Австро-Венгерской империи. И из 14 миллионов населения Чехии 3,2 миллиона составляли немцы. На этой территории жили также и словаки, и венгры, и евреи, и поляки. В общем, там много кто здесь жил, но мы будем говорить только о немецкой части населения, тем более, что в Габлонце и прилежащих территориях Езерских гор процент немцев иногда доходил до 95%. И абсолютно все заводы, крупные по плавке стекла, по производству частей для бижутерии, по производству посуды стеклянной, шлифовки камней, крупные мастерские, они все принадлежали немцам. Ну и так как музей этот тоже по факту музей стекла и бижутерии, здесь также можно увидеть экспонаты из далекого прошлого, которые немцам удалось привезти с собой, а им во время депортации это запрещалось строго-настрого, то есть была предусмотрена смертная казнь за это. Дальше я буду подробнее об этом говорить. Но впоследствии, после чешской весны, когда в 1968 году это было, когда отношения, политическая обстановка немного была уже получше, чем в 1945 году, немцы посещали свои оставленные дома, и те чехи, которые их знали, им даже разрешали забрать свои вещи. Вот из
этого и был составлен этот музей. Одна из самых известных династий в производстве стекла в Богемии была династия Ридлей. И они производили стекло, украшения, посуду. У них был полный цикл производства бижутерии, то есть начиная от плавильных заводов стекольных и заканчивая уже готовыми изделиями. Я позже еще буду упоминать эту династию в рассказе об истории немцев. И вот показаны такие стеклянные трости. Это производилось на первом как бы таком этапе, где плавилось стекло на заводах, а уже из этих стеклянных тростей производились камни, бусины, посуда и так далее. Ну и вот здесь вот вы видите типичную домашнюю мастерскую. Я думаю, вы помните, из первого видео я рассказывала, что практически каждая семья была задействована в производстве бижутерии. В каждом доме стояли плавильные печи, какие-то инструменты были, выдувались бусины, нанизывались на нити. И вот на видео вы видите, как из вот этих вот стеклянных тростей штампуют камни. То есть стекло нагревают в печи, расплавляют эту трость и потом штамповочным вот этим инструментом делают вот такие вот камни. Потом их обрезают и уже шлифуют раньше вручную, а потом на станках. И получается граненое стекло, вот это вот камень, который вставляется в украшение. На протяжении десятилетий этот производственный процесс совершенно никак не менялся. То есть видео это снято уже, конечно же, может, в 60-х годах, в 50-х, но и в 19 веке принцип производства был тот же самый абсолютно. В этих витринах показаны как раз все этапы производства стекла. Вот такая вот лопаточка с дырочками для просеивания бусин, то есть размеры бусин, чтобы отсортировать по размеру. Какие-то падали в дырочки, какие-то нет. Вот. Ну и, конечно же, в этом музее показаны образцы вот и кабошонов стеклянных, и уже вот граненые камни, которые использовались в каком-то домашнем декоре, в тех же самых хрустальных люстрах. Это все производилось в огромнейших количествах. Конечно же, здесь есть и образцы бисера, так называемые бусины ракаль. Это бусины, которые нарезались из трубочек стеклянных. Здесь показаны образцы пуговиц стеклянных. Ассортимент, так сказать, представленный на витринах. Здесь, конечно же, меньше, чем в музее в Яблонце. Но для общего понимания, как это все выглядело в те времена, тут все можно посмотреть. Здесь показаны экспонаты не только 20-30-х годов, но и экспонаты, которые производились еще в XIX веке. Покажу вам это все поближе, чтобы вы понимали, как это выглядело. Ну и, конечно же, производство самих бусин было совершенно разнообразным. О бусинах я рассказывала в моих недавних видео, когда делала обзор книги «Стекло в украшениях» Сибил Ярсдорф. Можете посмотреть подробнее. Ну а здесь вот мы видим как раз
место, где производились лэмпворк бусины. Также в музее рассказывается о некоторых технических процессах производства, то есть о том, как стекло раскрашивалось, гравировалось, разные технологии этого производства. Опять же, еще повторюсь, я об этом даже говорила в этом же обзоре книги. Вот здесь вот в этой витрине вы видите выдувные бусины, то есть они полые внутри, пустые. Там же я рассказывала, как производился жемчуг, окрашивался изнутри он, вот именно вот такие пустые бусины. Бусины ракайл, то есть бисер, которые нанизывали вот такими гроздями и продавали их на вес. Ну, здесь на витринах можно увидеть части, из которых уже собирались готовые украшения. Это заготовки для различных видов украшений, в которые вставлялись камни, крепились подвески, вклеивались иногда камни, нанизывались бусины, и все это собиралось исключительно в домашних мастерских. Тут можно даже попробовать самому это все нанизать, потрогать и попробовать сделать вот такие бусы самому, как это делалось раньше. На протяжении десятилетий процессы абсолютно никак не менялись. Даже сейчас это все делается точно так же. В следующих витринах можно увидеть пошагово, как производилась бижутерия. То есть вот здесь вот мы видим штампы для металлических частей. То есть в чешской бижутерии использовались не литые части, не литье, а штамповка. Дальше здесь мы видим иглы, которые припаивались на задние части брошей, детали от сережек. Самым сложным процессом был процесс гальванизации, покрытия золотое или серебристое. Ну и таким грязным этапом была пайка, где спаивали разные металлические части украшений. Также в украшениях использовалась проволока. Вот эти вот паучки, как вы видите, лапки у них были проволочными. Ну и из проволоки разные создавались филигранные украшения. Очень было популярным производство елочных игрушек. Ну, я упоминала уже посуду, флаконы для духов. Все это есть в больших даже объемах в музее в Яблонце. Но здесь тоже представлены некоторые экспонаты. Есть в музее такая вот отдельная комната, где рассказываются о модных тенденциях на протяжении 2 веков. Это 19 и начало 20 века. То есть показана фотография и виды украшений. Первое – это украшение из страз. Как вы видите, здесь такой вот дизайн украшений паве, когда поверхность усыпана вся камнями. Конкретно в этих витринах, я думаю, украшения 20-30-х годов, возможно, и позже. Но фотографии чаще мы видим, что это фотографии 19 века. Тут показана женщина в расшитом платье черной бижутерии. То есть черная бижутерия часто использовалась как
нашивки на платье, на костюмы. И очень богато это все расшивалось, очень так густо. То есть не только украшения были, но и декор для одежды. Следующий момент – это филигрань. Филигрань, пожалуй, это самые красивые, ну, на мой взгляд, одни из самых красивых украшений, на которые была мода тех времен. Посмотрите, вот я выдвигаю здесь витрины. Посмотрите, какие здесь броши показаны. К сожалению, здесь не был указан год, когда эти броши были произведены. Но это, я думаю, конец 19-го, начало 20 века. Ну, а эти броши – это уже не филигрань, а просто как бы штампованные основы и вклеенные в них камни, либо эмаль, роспись эмалью. Посмотрите внимательно. Возможно, что-то вам покажется знакомым, ну или что-то есть в ваших коллекциях. Глядя на эти броши, вы можете с уверенностью сказать про свои, что это габлонские изделия. Следующая витрина показывает бусы. Тоже фасоны бус самые-самые разные. Ну и я рассказывала в том же обзоре книг, что в 20-30-х годах дизайн бус усложнялся, потому как мастера брали дешевые бусы, чтобы удешевить изделия, но усложняли украшения дизайном. А это шляпные булавки. Они очень большие. Правда, вот я показываю, свою руку подставила. Вот можете представить, какой размер имели эти иглы для шляп. Ну и последнее популярное изделие, которое производилось в то время, это украшения на религиозную тематику. Это крестики, это розарии, медальоны со святыми, то есть это эмали разные. Индустрия габлонца была ориентирована на экспорт. Изделия экспортировались по всему миру не просто так, а в соответствии с модой и традициями каждого региона, куда эти изделия вывозились. Например, в Африке пользовался популярностью бисер, в Индии стеклянные браслеты, бангли, на Востоке филигранные изделия. То есть в целом этот регион был открыт не только на экспорт, на вывоз своей интеллектуальной собственности, скажем так, но и на ввоз. Многие предприниматели привозили с других стран идеи того, что им нужно было производить. В регионе было много специализированных учебных заведений, особенно технического плана. Ну и я уже не раз рассказывала в той же истории о Данииле Сваровски, что по всей Европе проводились выставки технического плана, то есть молодые люди имели возможность совершенствоваться в каких-то своих талантах. Например, Фердинанд Порше, соотечественник и современник Даниэля Сваровски,
Он был родом из судетских немцев как раз, и так же, как и Даниэль Сваровский, нашел применение своим инженерным талантам в Австрии. Большие изменения начинают происходить после окончания Первой мировой войны, когда Австро-Венгерская империя распалась и образовалось новое государство Чехословакия. И вот тут немецкий и чешский взгляд на историю начинают отличаться. Несмотря на то, что факты остаются неизменными, все-таки есть какие-то события, о которых чехи или немцы либо умалчивают, либо что-то не договаривают. И такой взгляд был принят уже после окончания Второй мировой войны, когда всем нужно было как-то сосуществовать в Европе, и никто не хотел обострять положение. Индустрия габлонца быстро оправилась от войны, и с 1919 года начался настоящий бум на бижутерию. При этом построение нового государства не обошлось и без сложностей. Новая власть поддерживала чешское население в плане ведения бизнеса, устанавливала лояльные порядки при желании чехов открыть новые предприятия. И примером такой политики стал город Эзенброд, или Железный Брод по-чешски, из которого хотели сделать центр по производству чешской бижутерии в противовес Габлонцу, в котором предприятия принадлежали немцам. В Эзенброде даже открыли Чешскую академию искусств и ремесел по образцу Габлонской, но с обучением на чешском языке. Надо сказать, что особо из этой идеи ничего не вышло. Габлонц все равно не сдавал свои позиции. Но нельзя сказать, что немцев как-то особенно притесняли. Это была ожидаемая политика становления нового национального государства. Конечно, доподлинные факты, что именно и как происходило, не описывает ни одна книга. Такую информацию можно узнать только у очевидцев тех событий или их наследников. Но то, что у немцев формировалось недовольство новой властью, это факт. Взлет производства бижутерии продолжался всего лишь 10 лет, пока не грянул экономический кризис 1929 года. И в первую очередь он затронул регионы, живущие за счет экспорта. Многие страны вводили высокие таможенные пошлины и в целом вели такую недружелюбную экономическую политику, дабы защитить себя. В это же время набирала обороты недобросовестная конкуренция, которая, в принципе, всегда существовала, но здесь она вышла на новый уровень, и промышленный шпионаж. Особенно в этом деле были замечены японцы и китайцы. Приезжая в Богемию, чтобы закупать какую-то продукцию, их приглашали на предприятия, показывали производство, наивные габлонцеры, да, и они просто уезжали потом к себе домой и открывали производство украшения, продавая их по более низким ценам. Естественно, впоследствии это вытеснило продукцию габлонца из азиатского региона, и в это же время, я думаю, многие из вас знают, начал набирать популярность японский жемчуг. Впоследствии, конечно, богемские предприниматели перестали водить на свое производство и быть такими добродушными, но в целом это уже ни на что особо не повлияло. И фактически все 30-е годы индустрия то падала, то поднималась. В общем-то, все было очень нестабильно, пока в 1938 году Гитлер не аннексировал Судетскую область Богемии. С приходом Третьего рейха все стало уж совсем плохо, хотя немцев освободили от того давления, которое оказывало на них чешское правительство. Богемские немцы, судетские, в общем-то, воспрянули духом, но, как оказалось, ненадолго. Начался по факту диктат производства Третьего рейха. Так как их экономика не была такой свободной, к которой привыкли габлонцеры,
Бизнес становилось вести все сложнее и сложнее. В первую очередь это касалось обменов валют, то есть нужно было все активы перевести в рейхсмарки, конечно же, по невыгодному курсу. Предпринимателям запрещалось иметь заграничные счета, и все активы они обязаны были хранить внутри страны. Ну и к тому же добавился бойкот многих стран на габлонские изделия, а по факту теперь уже изделия Третьего рейха. Так как торговля вообще украшениями находилась в руках евреев, то этот бойкот был обеспечен практически со всех сторон, от всех стран. С приходом немцев чешские и еврейские семьи вообще покинули регион. Из-за таких больших изменений многие работники, занятые в сфере украшений, меняли сферу деятельности, поступали на государственные должности Третьего рейха. И в целом фашистская Германия полностью переформатировала индустрию, организовав новые гильдии и подчинив их верхушке из Германии, которая, конечно же, абсолютно не смыслила ничего в тонкостях производства стекла в Богемии. А после окончания войны вернувшееся из изгнания чешское правительство издавало указы, по которым предписывалось множество ограничений для немцев в Богемии. А летом 1945 года участниками Потсдамской конференции было поддержано и решение о депортации судетских немцев. Все их имущество было конфисковано, коллаборанты отправлены в лагеря, а управлять предприятиями стали народные администраторы, которые впоследствии и жили в домах депортированных. В это же время в Богемию хлынули потоки чехов и словаков, решивших быстро обогатиться, по факту обворовывая оставленное немцами жилье, предприятия и все, что находилось без присмотра. Ситуация настолько была ужасная, что государству пришлось в это дело вмешаться, чтобы остановить. Это был настоящий такой грабеж. Нельзя не упомянуть в этой связи и Советский Союз, который тоже, по сути, в этом участвовал. Оккупационные войска, теперь уже Советского Союза, вывозили оборудование заводов. Очевидцы рассказывали, что скручивали даже водопроводные краны. И на просьбы работников завода оставить то, что нельзя впоследствии снова восстановить, они не отвечали на эти просьбы, не обращали ни на кого внимания, просто тупо, тоже так же самое, как и чехи, грабили предприятия. Ярким примером в этом случае служит история Вальтера Ридля, о котором я рассказывала в начале видео, об этой династии Ридли, которые на протяжении 300 лет владели разными заводами. Так вот, Вальтер Ридль вместе с семьей, вместе с персоналом своих предприятий, вместе с оборудованием, снятым с завода его, был депортирован в Советский Союз и должен был там отработать 5 лет. Но вернуться он смог только через 10 лет, отсидев еще 5 в советских лагерях. Он вернулся в Австрию, где семья Сваровски ему помогла открыть предприятие по изготовлению винных бокалов из высококачественного стекла. Этот завод работает и сейчас в тирольском городке Куфштайн. Я зашла на сайт, вот тут вот я его показываю. Любой может приобрести сейчас бокалы, стаканы, любую посуду, которая считается люксового уровня. Но вернемся в 1945 год. Чешское правительство, конечно же, не было настолько глупым, чтобы уничтожить полностью индустрию габлонца. Они решили ее все-таки восстанавливать. Но когда они поняли, что большинство специалистов
были немцами, и они были уже репрессированы, так как были коллаборантами, они начали выдавать разрешения на работу для специалистов, хотя бы тех, которые еще оставались и готовились к депортации. Многие немцы, конечно же, соглашались, потому что дело шло к зиме, и быть депортированным в разрушенную и голодную Германию, это было просто равно убийству какому-то. И тем более, что немцам разрешалось взять только 40 килограмм бытовых вещей. Ничего из производственных вещей, материалов и инструментов брать было нельзя под страхом смертной казни. И немцы старались спрятать в подкладку одежды хотя бы техническую документацию, рецепты стекла, которые держались в секрете, списки клиентов. И главной целью депортации было рассредоточить всех судетских немцев по всей территории Западной и Восточной Германии, чтобы они снова не могли начать свое дело. Со временем разрешения, которые выдавались на работу, все труднее было взять, так как знания специалисты постепенно уже все передали. Ну и на территории Богемии все так же было оставаться опасно, так как со стороны всего населения немцы подвергались физическому насилию, их могли закидать камнями, поэтому они уже сами уезжали на территорию Западной Германии. Таким образом, к 50-м годам насчитывалось 7 самых крупных поселений судетских немцев на территории Германии и Австрии. В том числе и это поселение в 5 километрах от города Кауфбойрен на территории разбомбленного порохового завода Третьего рейха, который находился под контролем американских войск. Осуществить переезд сюда помог Эрих Хушка, который был выходцем из Габлонца, и после окончания войны он просто не вернулся в Богемию, а остался в Баварии. Он смог договориться с властями Кауфбойрена, которые видели в переселенцах экономический потенциал. И точно так же он договорился с американскими военными. Квота в 5000 людей быстро заполнилась. Всего же из территории Богемии было депортировано более 3 миллионов судетских немцев, а с территории, оккупированной Советским Союзом, Восточной Германии и других областей, в Западную Германию бежало около 10 миллионов немцев. Так габлонцеры начали новую жизнь в бараках разрушенного завода возле Кауфбойрена. И начинать им нужно было с абсолютного нуля. У них ничего абсолютно с собой не было. И тогда они говорили, что нам нужны только плоскогубцы и бусины, и мы можем создавать украшения. Но у них не было даже этого. И на первых порах они делали украшения из природных материалов. И вот в этих маленьких круглых цветных витринах показано, из чего создавали габлонцеры свои первые украшения. В ход шли шишки, косточки от плодов. Из глины делали какие-то украшения и раскрашивали. Очень популярно было картофельное тесто или простое тесто, вот эти вот маленькие украшения, похожие на детские такие значочки. Это очень ценные сейчас предметы коллекционирования. Конечно же, проволока, кости животных. Очень много, видите, вырезались из коровьих костей, эдельвейсы, и вот такие вот символы Тироля, такие альпийские брошки. Часто делали украшения и пуговицы из консервных банок.
пустых, оставленных американскими военными. Но главное — это стекло, конечно, для габлонцеров, которое пока им было недоступно. Чтобы варить стекло, нужны были производственные помещения, печи, достаточно сложное оборудование, которое нельзя сделать из подручных средств. И на первых порах им помогали со стеклом близлежащие немецкие заводы. Потом уже они с нуля подняли какие-то свои цеха и начали работать уже в полную мощность. Посмотрите, какие красивейшие изделия лежат в этих витринах. Их очень мало. Здесь нет такого количества украшений, как в Яблонецком музее стекла и бижутерии. Но если сравнить украшения немецкие, вот эти, начиная с 50-го года, с теми яблонецкими того же периода, тоже с 50-го года, вы сразу увидите, что это абсолютно разные украшения. Совершенно. То есть чешские мастера, они все-таки пытались повторить то, что уже производилось 20-30 лет назад. Их дизайн украшений простоват. Изделия немецкие из нойгаблонца отличаются шиком, отличаются каким-то потрясающим дизайном и необычным сиянием камней. Я уже упоминала, что крупных поселений депортированных немцев насчитывалось 7. Я, честно вам скажу, первый раз прочитала эти названия в книге. Здесь вот в стене такие маленькие окошечки, которые открываются, и можно посмотреть истории отдельных мастеров. Итак, это мастер Хьюго Заппе и фотография его 20-30-х годов из деревни Кукан в Чехословакии. После изгнания он поселился в Альтерсхаузене, недалеко от Готы. Это была Восточная Германия, и в 1949 году все-таки он убежал в Западную Германию и продолжил дело там. Еще один мастер Ричард Прат. Его фабрика в Чехословакии существовала с 1922 года, и он переселен был в Швебиш-Гмюнд. Видимо, это тоже деревня какая-то, я понятия не имею. В 1947 году он успешно восстановил там свою фабрику и работал до самой своей смерти, до 1966 года. И после этого дело продолжали его дочери еще почти 30 лет. То есть в 1995 году его предприятие перестало существовать. Дальше я буду показывать украшения разных эпох. Каждое десятилетие знаменовалось новым витком модных тенденций, и габлонцеры всегда за ними следили. Они по-прежнему делали прекрасные украшения из стекла, просто великолепные. Но когда в 60-х годах началась мода на пластик, это был полет на Луну, новые веяния 60-х годов, это геометрические дизайны в украшениях с применением пластика. Конечно же, все это немцы осваивали очень быстро, тем более, что пластик, он был дешевле, чем стекло, и эта мода сыграла им, можно сказать, на руку, потому как цены на изделия были ниже, их с большим удовольствием покупали, это было модно, актуально. Немецкие украшения пользовались огромной славой, и надо сказать, что многие мастера восстановили свои экспортные связи и делали украшения для многих американских брендов. То есть то, что мы сейчас
знаем под, например, брендом Кора, это часто производилось в Нойгаблонце. Я старалась снимать как можно лучше, но вот это вот освещение витрин, оно не позволяет хорошо снимать, поэтому я рекомендую вам, если вы хотите рассмотреть поподробнее, поставьте на меньшую скорость видео или на стоп ставьте, если хотите что-то прочитать. Я постаралась как могла, но вижу, что получилось не очень. В общем, ставьте видео на медленную скорость и рассматривайте поподробнее. В следующих витринах представлены работы учеников. Первая работа Манфреда Фейта, учителя Вальтера Шефеля, 1957 год. Здесь представлены брошь, колье и клипсы. Далее работа Клауса Войтишека, того же преподавателя, уже 1958 год. Третья работа Биргит Миколаш, колье, клипсы, 1985 год. Далее идет работа Хайди Грасс, колье, брошь, серьги, 1991 год. И последняя Даниэла Маушарт, колье, 2 броши, 1997 год. Конечно, работ здесь немного показано, но посмотрите, какие они шикарные. Если это работы учеников, то можете себе представить, каково было мастерство их преподавателей. Ну, правда, даже не везде они указаны, указан только вот один преподаватель из 50-х годов. Дальше я буду показывать витрину просто с шикарнейшими произведениями искусств, но, к сожалению, здесь не указаны имена дизайнеров, имена производителей, чьими руками это все сделано. Есть только материалы, которые использованы в этих украшениях. Естественно, это стеклянные кристаллы. И что особенно интересно, это то, что мастера из Нойгаблонца производили украшения для французских подиумов, для многих известных сейчас и раньше брендов одежды. Например, известным фактом является то, что изделия Макса Мюллера производились для Кристиана Диора. Имя Макса Мюллера, пожалуй, самое известное из имен производителей Нойгаблонца. Остальные были тоже известны, но в очень узких специфических кругах, потому как мастера из Нойгаблонца все равно считались, не знаю, как это сказать, но им, насколько я читала, не разрешалось маркировать свои изделия под их номерами, и каждой крупной мастерской был присвоен определенный номер. И вот под этим номером иногда встречаются изделия тех времен винтажные. Я, правда, не видела, мне не попадалось ни разу, но также часто производители Нойгаблонца маркировали свои изделия просто Western Germany и Made in Austria. Так что такие украшения попадаются нам очень часто, и вполне возможно, что они произведены именно в этом регионе переселенцами из чешской Богемии. И последние витрины музея посвящены нескольким шедеврам. Первое – это кольцо, вдохновленное образом Мэрилин Монро, который производил Ханс Клаар. Но здесь не указано его имя, а есть только QR-код, по которому я зашла и прочитала статью, в которой говорилось, что на это изделие подана жалоба за распространение непристойных изображений. В связи с этим Ханс Клаар был подвержен уголовному преследованию и штрафу
за то, что он 4 года экспортировал это непотребство в Австралию. Но как только здесь, на территории Германии, это было обнаружено, то его сразу же оштрафовали. Вот такая история из тех времен. Следующее изделие – это реплика диадемы из сокровищ персидского шаха. Здесь фотография жены его, и работа это Карла Поссельта. Следующая реплика – это всем известное кольцо Дианы, работа Эрхарда Зейбота, 81 год. Ну и, пожалуй, самое известное, нет, даже два сейчас будет самых известных экспоната. Это колье и брошь для Софи Лорен дизайна Альфреда Кляйнерта и пряжка для ремня от того самого Макса Мюллера, о котором я уже говорила, упоминала его имя. Но, насколько я поняла из надписи, это прототип, созданный для Марлен Дитрих, этой пряжки. Эта пряжка была использована в одном из кинофильмов с Марлен Дитрих, поэтому в этом музее находится прототип этого изделия, а само изделие, ну, наверное, либо в Америке, либо в частной коллекции там где-то. В общем, это не оригинал. На этом мы заканчиваем экскурсию по музею. К сожалению, экспонатов мало, как вы видите, по пальцам можно было пересчитать вот эти вот последние работы. Не все работы подписаны, но я надеюсь, что мне будет еще что расследовать в этих поездках своих. Я еще не раз пройдусь по музеям и что-то наверняка сниму интересное. И в заключение сегодняшнего видео хочу показать вам вот эту книгу «Гамблонское стекло и украшения». Она издана в 1979 году. И, в принципе, она мне во многом помогла разобраться с историей судетских немцев, с переводом некоторых частей особо важных для меня мне помогла моя подруга, живущая в Баварии. Что удивительно, ее свекровь, мать мужа, она как раз из этих судетских немцев, которых переселили, депортировали даже. Не будем говорить переселили. Я не хочу быть настолько толерантной, не знаю, как в этих музеях и книгах. На самом деле это все было ужасно, и это ее свекровь в двух словах, если когда-то в свое время ей рассказывала, что это было настолько ужасно, что они вынуждены были тогда бежать из Богемии, ничего им нельзя было брать из своих вещей. И была настолько такая ситуация накалена на улицах, что эти люди могли даже быть забиты камнями. Вот такая сложная это была история. Ну, а эту книгу я хочу вам показать из-за украшений. Фотографий здесь не так много. Ну, давайте вот посмотрим то, что есть. Посмотрите, как здесь представлены украшения. Никто в 1979 году вообще даже и не думал, что это слишком. Понимаете, 3 украшения вот так вот рядом. Женщины тогда носили украшений гораздо больше, чем сейчас. Я думаю, вы это знаете. Вот. Ну, фотографии черно-белые в основном. Здесь есть только несколько. Я сейчас так вот пролистаю быстренько, чтобы найти в основном фотографии украшений самих. Может быть, что-то, как всегда, вам покажется знакомым. В этой книге нету ни одного слова о конкретных мастерах, которые это все производили. Но я думаю, что это может быть
темой для каких-то моих будущих видео. Не знаю, посмотрим, раскопаю ли я такую информацию, потому как очень часто бывает, что я наталкиваюсь на какую-то информацию, а потом через какое-то время в этих блогах ее удаляют или, в общем, она исчезает. Знаете, я не могу не то что вам дать ссылки, поделиться этим, но и впоследствии даже вернуться сама к этим статьям не могу. Ну вот на сегодня это все. Я надеюсь, что это видео вам понравилось. Подписывайтесь на канал. История украшений габлонца настолько обширна, что можно еще много и много тем сделать, расследовать, так сказать. Поэтому подписывайтесь обязательно. Будем это делать вместе. Всем пока!